Урок творчества. Вторая фаза. Укрепление чувства собственного достоинства. Имеете ли вы право на творчество? Вот вопрос, который мучает вас, не так ли? Возможно, на сознательном уровне вы давно дали себе это право, и вы всеми силами отстаиваете его, все время доказываете себе и другим, что вы имеете на это право, что вы можете творить, что у вас получается. Вы доказываете это, и даже не без успеха, но что-то все же не так. Вам не кажется? Вот что не так. Если бы вы были стопроцентно уверены в том, что имеете право на творчество, вы бы не стремились никому ничего доказывать. Вы бы просто творили и были счастливы. Но нам же надо зарабатывать деньги, скажете вы. И если мы хотим делать это при помощи творчества, нам снова и снова приходится доказывать свое право на это. Нет, дорогие, вы же видите, что на эти попытки доказать уходят все ваши силы, а денег больше не становится. Почему? Да потому, что этим попытками вы блокируете поток творческой энергии. Эти попытки говорят, что вы не уверены в себе и в своем праве на творчество. Неуверенность блокирует саму способность к творчеству. Вы можете творить, даже будучи неуверенными. Но тогда ваши таланты не будут проявляться в полную силу, и вы будете транслировать в окружающее пространство свою неуверенность относительно того, достойны ли ваши труды вознаграждения. Если вы чувствуете, что недостойны хорошего вознаграждения, его и не будет. Если же вы творите свободно, следуя творческому порыву, а не желанию кому-то что-то доказывать и самоутверждаться, поток творческой энергии свободно и легко протекает через вас. Вы открыто делитесь энергией, а значит, так же легко и свободно к вам приходит вознаграждение. Бог творит свободно, Бог никому ничего не доказывает своим актом творения. Он создает целые миры, потому что такая его природа – творить и создавать. Достойны вы ли того, чтобы Бог творил через вас? О, дорогие, это смешной вопрос. Как же может быть иначе, если Бог внутри вас, если вы божественны по сути? Те, кто говорил вам, что вы недостойны, просто не открыли Бога в себе. Они сами чувствовали себя недостойными. Но вы можете сделать то, что не смогли они. Ваше достоинство – это достоинство Бога. Ваш дар творчества унаследован вами от Бога. Обретите достоинство Бога внутри вас, и вы больше не будете спрашивать, достойны ли вы. Вы будете знать, что достойны, знать без слов и без доказательств. Практика – чистый свет души. Направьте внимание внутрь себя. Представьте, что вы в измерении духа, в вашем внутреннем космосе. Здесь ваш мир, в котором вы в безопасности. Представьте, что глубоко внутри вас есть источник чисто ярко-белого света. Это ваша божественная суть, ваша душа. Она связана с Богом неразрывной связью, являясь частью божественного целого. Бог – это свет, любовь, красота, истина. Вы часть этого света, этой любви, красоты и истины. Мысленно погрузитесь в это белоснежное сияние. Оно внутри вас и вокруг вас. Вы в энергии любви, которая внутри и снаружи. Это мир любви, ваш мир. Эта любовь дана вам по праву. Вы достойны ее, потому что иначе быть не может. Скажите себе: я есть, я существую, я создан Творцом, и творчество – неотъемлемая способность, данная мне Богом. Я Творец, я создан, чтобы творить. Я Творец от Бога и творю вместе с Богом.
Я достоин света, любви и творчества. Я есть. Повторяйте эти слова себе как можно чаще.